На конкурс «Дети читают стихи». Автор Александр Сергеевич Пушкин. Стихотворение «Зимняя дорога». Читает Кремер Виктория. Сквозь волнистые туманы продирается луна, на печальные поляны льет печально свет она. По дороге зимней скучной тройка борзая бежит, колокольчик однозвучный утомительно гремит. Что-то слышится родное в долгих песнях ямщика, то разгулье удалое, то сердечная тоска. Завтра, Нина, завтра к Ниле возвратясь, я забудусь у камина, загляжусь, не наглядясь. Звучно стрелка часовая мерно круг свой совершит, и до кучных удаляя полночь нас не разлучит. Грустно, Нина, путь мой скучен, дремля смолкла в моем щек, колокольчик однозвучен, отуманен лунный лик.